Правительством в августе месяца принята концепция государственной программы по туризму. Поставлены очень четкие и в, во временном выражении, и в количественном выражении цели. Для того, чтобы было понятно, какие, к чему стремиться и чего добиваться. То есть до 2022 года стоит цель повысить в два раза количество туристов, которые к нам приезжают, до 50 миллионов человек в вот, год, и в два с половиной раза до миллиона повысить количество рабочих мест. Сейчас э, отрабатывается стратегия. Стратегия уже будет включать в себя четкие шаги, которые необходимо сделать. Это изонирование э, территорий. У нас разные регионы имеют разные возможности. Например, Крым э, должен стать круглогодичным курортом. Есть большие возможности в Карпатах. В наших промышленных регионах есть очень много памятников истории, есть большие возможности для развивающегося сегодня индустриального туризма. Необходимо расширять спектр услуг, это горный туризм, спелеотуризм и множество других направлений. Сегодня была представлена концепция туристического бренда страны. При этом я хотел бы отметить, что национальный туристический бренд ⁇ это не брендирование товаров в традиционном понимании этого слова. Это то, что должно отображать многогранную культуру нашего народа, нашу духовность, наши исторические традиции. Бренд туристический ⁇ это в первую очередь эмоции. То есть те эмоции, которые получает иностранец. И после этого хочет приехать в Украину и вернуться в нее снова. То, та концепция туристического бренда, которая сегодня представлена, это не окончательный вариант. Она может измениться кардинально. Она сегодня представлена перед членами правительств 10 стран, перед множеством международных экспертов и, конечно, перед украинской общественностью. Мы ждем любых предложений. И принята она будет только после очень широкого обсуждения и с экспертами, и с людьми.